я с... э, ты вырос, и были такие причины, вырешай. что ты все-таки пустишь с глядачил фанате украинских боксу своим боксом. Последний раз мы были перед боем Брайана с Брайаном Дженнисом. Я подошел к Владимиру и попросил у него помочь мне с организацией боев. Если он может помочь мне сделать бой, да, бой, потом мы созвонимся с Александром Красюковым, также мы переговорили да, боялся, с ним о в Украине боя, и вот так получилось, боялся, они к моему Украине, счастью согласились, и вот, и вот компания К2 Promotion Украин, делать мне не бой в Україні. А взагалі, де тобі комфортніше е, боксувати? В Штатах, там де ну, справжні взагалі, поціновувачі боксу, чи в Україні? В Штатах, там де тебе там, більше, більше знають? Можливо, і в Штатах більше вже знають тебе і люблять, в Україні, але в Україні, звичайно, твоє прізвище на устах у всіх. Да, ну конечно, естественно, лучше всего боксировать дома, выступать дома спортсменам легче. Но э, США все же понимают, что это как мека мекабокс. Там в основном все внимание привито к США, поэтому ну, все туда едут, господи. Но э, в лучшем случае хочется проводить, если наше, э, наш бокс, наше телевидение выйдет на уровень, на хорошие то и хорошие деньги, и то проводить, почему проводить бои в Украине было бы самое то. Гарни не с платной трансляцией по так? Да. Может быть, у нас тоже дойдут до этого уровня. Как Когда будет все на, на, нужном, будем приглашать чемпионов, людей к нам сюда, боксировать, будет хорошо. Сейчас уже популяризация увеличивается спорта, как бокса. Мне кажется, уже бокс это номер два спорта в Украине, потому что футбол и бокс все, всех на устах. У нас есть олимпийские чемпионы, громкие имена Александр Русик, Василий Ломаченко. Уже всі смотрят, следят, знають, так що я думаю, в скорому і будуть хороші бої, такі великі. Розкажи про свою підготовку до поєдинку, який відбудеться в суботу. Ти да. от, коли вона почалася, скільки тижнів відбувалося, там, скільки спарингів, і що ти робиш зараз за декілька днів до самого бою. Там, відпочиваєш, можливо, і досі тренуєшся. Так, да, у мене конкретної підготовки не було к этому бою, тому що я вже. 10 месяцев нахожу постоянно, нахожусь постоянно в тренировочных лагерях. Я сейчас, так как у меня была немного пауза такой боксерской карьере, у меня закончился контракт и, все, я э, не боксировал, у меня не было боев. И я ездил по тренировочным лагерям, как спарринг партнер Я ездил к, в Австрию, к Владимиру Кмичко, перед боем с Пулевым. Это было в том году. Потом я ездил к чемпиону IBO в тяжелом весе к россиянину Рахиму Чаркиеву. Затем у меня был спарринг с бывшим чемпионом мира Жаном Паскалем. Затем я опять поехал к Рахиму Шахкиеву, к Владимиру Хмечкову в Майами. И, в общем, Потом я сейчас был в Канаде, спарринговал с Артуром Батербиевым и с Эльдео Альваресом, которые Занимають очень високі міста в рейтингах, сейчас в будущем может быть чемпіонами мира. У меня вийшло так со сбору на сбор, и вот сейчас будет хорошо спаррингов какой-то результат сделать. <ророжна> ну, до речі, багато людей переживало, чому ти не з'являєшся на екранах і в великих вечорах боксу пов'язувалися з поєдинком проти Сергія Ковальова. Okay. Ну это это с одной стороны, это конечно же было связано с этим, потому что я проиграл и у меня контракт закончился. Я проиграл, если бы я не, не проиграл, у меня было бы больше шансов. А ah. так э, уступил и все. Ну я поменял весовую категорию. Э, у ну, меня уже было тяжело делать сейчас ну, 10-12 килограмм сбрасывать перед боем. Э, ну, уже тяжело, потому что я такой у меня все телосложение сухое. Это я мог это делать 20 лет, но сейчас уже, когда 30 лет, уже тяжело, тяжелее это делается. И сейчас э, все, бой, бой показал, что это там не, не место получил, это точно. И все, я, я сейчас поменял категорию, теперь только выше. Ну вот, э, то, что ты сгонял в вагу, это один из факторов, так? Чему э, не вдалось класться той поединок для тебя. Э, Да, ну естественно, это как бы, это влияет, кто, кто, Брасывал когда-нибудь вес, там очень много. Например. Он не понимает, что любое сотрясение, любой удар чувствуется уже. Ты просто под, можешь вот так вот двумя пальцами ударить и, и все, потеряешь сознание. Бывает, встаешь просто резко с дивана и у тебя в глазах все темно. Ну, потому что вымывается все, вымываются витамины и нет ничего. Это ну, одна из причин. Конечно же, это не оправдание, почему там. Ну, так получилось. Это бокс сегодня... Тогда он победил, в следующий раз победил, выиграю я. Ну, в следующий раз, значит, возможно, будет еще и реванш, так, когда Да, да, сделаем. Если будет шанс, будет реванш. У него тоже, может быть, он перейдет в высшую весовую категорию. Будет реванш, будем боксировать. Ну, вот, вообще, чудесно, вот, такие «гарматные» пострелы в рукавичках, вот, с рук у Ковалева. Что вот, ну, в он Штатах доказал... ходят, ходят уже какие-то такие легенды, вот, как Triple G и про Ковалева из них роблять просто таких машин для убийства в рынке. Ну да, но они доказали это. Вот они доказывают, бьют же всех. Когда это... Есть люди, которые не могут бить, есть люди, которые могут бить и сильно. У них получается, все они выигрывают. Может быть, я очень... Я знаю, например, Геннадия Головкина, который да, хорошо есть еще с любителей. Он действительно очень сильно бьет и, и в любителях он выигрывал. У Сергея Ковалева не было такого в любителях, никто он не отличался никогда, он только начал в профессионалах, и то там через три года после этого он начал уже там пробить и люди, значит так тренируется хорошо, может быть что-то что специальное, делает знаю. Ну, возможно и фармакология какая-то, ну с. Всем может быть. Профессиональный спорт. Да, я не я не, не знаю, я же его не кормлю, но это это его там, да. Ну, ну все мы все мы знаем, все мы видели, как было время, когда поквял всех, пристреливал на, на ринге, а потом как-то за ним... Містала это. Це... Що то вимиває, що то входять. До речі, от, е, один з читачів нашого сайту задав питання е, з приводу твоєї думки Флеймойвезері мені пакев. Зараз відразу попрошу тебе трошки камеру вгору, щоб було краще видно тебе. О, так, от супер. Е, твої враження від цього поєдинку? Хтось ну, назвав це бій століття, а в результаті дуже багато людей засмутилося. Але не всі. Так, да, ну я. такой поклонник Флойда Мейвезера его техники, его бокса. И поэтому я, ну, мне тяжело судить как бы адекватно, потому что я изначально хотел, чтобы он выиграл. Но я думаю, многие тоже, кто любители бокса, они хотели, чтобы выиграл э, Мейвезер как боксер, но в глубине души хотелось, чтобы выиграл Поквиал, потому что он все-таки, ну, он такой... Он поз все позитивный, сам, все. Да, персонаж. позитивный, он хороший, и все. И хотелось, чтобы уже наконец-то кто-то заткнул. Это... Бой, бой такой и ожидался. Например, я так и думал, что будет по очкам, будет. Ну, вот такой. близкий, не, не трудно назвать, Ну что, Флойд просто переиграет, не даст себе ударить. И, не, не, ничего, это, конечно же, все ожидали чего-то наивысшего, нокаута, драмы, но, но они уже на выс высоком уровне, слишком на высоком, чтобы такое допустить. Вот э, еще одно питание э, с приводу украинских боксеров. Э, Вася Ломаченко, Саша Усик, э, ты с ними как-то контактуешь? Там, э, с Ломаченко в Штатах э, ты там периодично, может быть, даже тренируешься, может просто э, встречаешься? Не, вот когда с Васей ни, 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 разу не пересеклись, мы не, не виделись, хотя он был и в Лос-Анджелесе, там, не было. я очень слежу за их карьерой. Большой фанат Васила Ломаченко, потому что он красавчик. Общались вот недавно. Дуже, дуже круто характеризовал красавчик. Ну, действительно, тут... Ну, так не, ну он, он, он... он это, это высший уровень, он, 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 так и есть, он просто там, там же не, отнять, уже, уже у него не отнять его, он, он уже такой живая легенда маленькая, он красавчик, и, я этот самый большой фанат тоже его я слежу, хочется всегда подражать чему-то, но это очень тяжело, потому что там идет 20 лет уже этой работы, уже идет это, так, такого ты не сделаешь, нельзя пробежать там марафон, проплыть 5 километров, так, из-за того, что ты только хочешь, потому что он с детства это делает, он, конечно, как как он есть, хай-тек <laughs> он на, высоке, на высоком уровне. От, от всех я еще такого не видел, я думаю, и боксерский мир особо такого не видел. также и э, Саня Усик, э, классные пацаны, мы, мы с ними так, ну, они чуть-чуть э, было поколение новое, которое потом уже шло за, на, за нашим, я имею в виду по любительскому боксу. и мы так, я не, не особо близко прям с ними, с Саня Усиком больше мы общались, но с Вася Ломсенко не так близко, но я только за них болею всегда и рад. Они красавцы. Так а ты видвил какие-то поединки Ломощенко? Не получилось, нет, ни разу. Даже не в был? Нет, нет, постоянно я где-то. Не получалось никогда, чтобы я был вот. даже в Вегас приезжал, сейчас боксировал Вася меня не было в этот момент. ну и в Лос-Анджелесе он был, у меня тоже не было. Я где-то постоянно только по телевизору получается смотреть. Но я надеюсь, еще они же не заканчивают карьеру. Еще буду ты сейчас в логовой категории до 90 кг, правильно? Да, 90-700. Так, ну, так само, как и Усик. Да, да. Ну, какие-то перспективы, можно уже, ну, между собой, возможно, вы уже думали, там, ну, а... <laughs> на рынке. Ну но это же, это, это же, понимаете, профессиональный спорт это он хоть и бизнес, но это спорт. И мы думаем, если у нас какая-то будет ситуация, и, и нам придется боксировать, нужно будет за деньги, за, а за, а за, за звоние тит... чемпиона света. За титул, да, и че? И, и я, и он, мы с удовольствием отбоксируем. Это спорт, никакой же ненависти. Мы же не будем топтаться, как бойцы UFC друг на друге <laughs> и прибивать на ринге. Я думаю, это спорт, я би судової помокси. Я думаю, Саня б теж побукся. І от э, ще э, просять розповісти тебе про спарінг з Володимиром Кличко. Там, э, ти допомагав готуватися, як ти вже сказав, до поєдинку з Пулєвим, э, к поєдинку з Дженнінгсом. Да. Правильно, тобто виходить, тебе запрошують для того, щоб підготувати до таких більш менших боксерів, ну, нижче за Да. Ну то расскажи, что ты для себя взял звить там про работу Володимира. Ну и вот, Да, про вот процесс. я, конечно, вообще был в большом. Я попросился, я позвонил, связался с Том лёфлером какой К2 промоушен, который в США, и предложил себя как по бы, в помощь по перед боем с Пулевым, потому что. Ты пулев сам так... сам это сделаешь, да, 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 я связался, да, сам и попросил, потому что он такого же роста, как я, Пулев у него есть джеб, как, как, ну, у меня он, он тоже быстро джепит. Я попросил, сказал, если я могу помочь, я бы с удовольствием э, ну, поехал бы. Но они согласились, и по показаниям э, мы там я не знаю, тейпы, они тренеру спросили, и меня пригласили на сбор, я был в восторге от этого, потому что э, очень, очень такой, ну все, все на высшем уровне пригласили в Австрии, например, я прилетел в Австрию все четко, все слаженно. Конечно же первый спарринг был самый такой запоминающийся, потому что то, тут ты только мечтаешь, видишь, следишь за карьерой чемпиона такого большого чемпиона. Можно что хочешь говорить, но он уже великий чемпион, он, и он э, полный такой, Выходишь на ринг и спаринговать, у меня же в первый же день меня поставили с Владимиром в первом и сказали, три раунда будешь боксировать. Ну, я, мы отбоксировали три раунда, и Владимир сказал, еще один. И мы, еще один отбоксировали, он сказал, еще один. И я уже, уже пять раундов, я был вообще по мы хорошо поработали, я, как бы, я думаю, ему понравилось. И, и так я каждый день, получается, так без перерыва весь сбор отработал с Владимиром получил массу поучительного опыта, потому что он, конечно же, это, как говорят, машина, <laughs> вот есть машина, работает слаженно, четко. Никто, так я еще не видел такого себя, чтобы кто-то работал с первого спарринга по 12 раундов, и он работает и утром, и вечером, он утром на лапах, вечером 12-раундовый спарринг. Он ну, полностью и работает, и все жестко, все сконцентрировано. Большой опыт, очень классно. Так а Владимир Як работал в так, что он понимал, что спаринг-партнеры, ну, их треба беречь, ты, они на всю сессию тренировочного процесса. Нет, Владимир берет себе много спаринг-партнеров на случай того, Запасных, что если, так? да, кто-то не, не выдерживает и его отселяют домой, просто и все. И бьет жестко, он платит деньги, как он нас нанимает, и все, и бьет жестко, работает на полную, и, и делает очень много работы, намного больше, чем он делает потом в ринге. Он в ринге хорошо работает, но он в спарринге он меня удивил, потому что он очень много делает. Так, а вот с чем все связано? Володимир не хочет рисковать в рынке, так, же когда идет сам поединок, потому что, понятно, он так намагається до останнього довести удар до цілі, просто так от не розкидаються ударами. І ну, це зв'язано з тим, що він не хоче помилитися і не хоче ризикувати. Скоріше всього, так. От у мене є два таких боксера, які зараз знаходяться. На высшем уровне это Флойд Майвезер младший и Владимир кличко Они оба делают четко слаженно, они делают без малейшей ошибки. Исключительный бой. Он вышел, сделал, не ошибился. Не давать ни единого. Кто-то даже из них говорил, что они не хотят допустить ни единой ошибки, чтобы не дать зацепиться за эту ошибку. Чтобы, ну вдруг, всякое может быть, он кинется там как-то рассечется, ударится, тот там кинет какую-то... Слушай, он... вот они делают четко, слаженно. Пусть люди потом недовольны, которые хотят мяса, крови. Но ну, они... для этого есть они... UFC, так, а, Да, есть UFC, пусть идут <реку> там, <реку> там локтями забивают. <реку> До речи, а ты тренировался, может, стоял в парах с бойцами ММА? Я знаю, очень много боксеров параллельно тренируются, для того, чтобы функционал свой поднять, там, и с бейцами из единоборств? Не, у меня еще не получалось. Я как-то э, лет шесть назад еще спарринговался с одним из э, UFC файтеров, но э, так, чтобы тренироваться с ними не было такого. Но. Вот ты э, приехал в Украину, ты от родом из Мариуполя, правильно? Да. Ты э, туда заезжал, ты там, э, в тебе родичи там залишились? Да, запорядок? у меня мама и братья там. Еще. Ты их проведывал? Э, ну еще нет, они приедут сюда в Черкассы. А, ну пока, пока там так, такая ситуация, все же знают. Ну это <laughs> я, я не, так не, не из лучших времен. Я там, так да. так тонно на море нас сейчас сейчас как бы ну э, я не, не хочу так испортить э, свою поездку такую, чтобы там насмотреться на что-то. так? Чтобы... Да, да, ну это это не нужно. моя у меня родители, мама, мать приедет с братьями. Сюди, я думаю, ми з ними увидимся і пообщаємося, може там, там где-то здесь на витро. А, вот ти стояв в парах з Черкиєвом, ти їздив в Москву, так? Так, да, да, ми мы, мы були в Криму, ми були да, в Москве. А, я вот десь бачив в одних сміх, що ти навіть відкривав зал. Ну, можливо, не як власник, так, а просто як людина, да, да, яка з celeбті, можна так казати. Відкривав зал. Так, да, Це... було такое: знакоме. Они открывали зал и как мастер-класс небольшой они сделали прям там шоу пригласили ну, молодое поколение, чтобы им провели тренировку. Ну посмотрели, с чего-то рассказать за бои, за будущее, что нужно заниматься спортом. Вот знакомым помоли, так вот мы вместе с Да, моя, ну от, одне ще таке, можливо, питання трошки до політичної теми підв'язано. Ніяких проблем, що ти з України там не було, так? ти приїхав? Ні, відкрив... абсолютно да, Абсолютно, взагалі, навіть ніхто ні, ну, все, ні, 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 ніхто навіть не спросив. Нічого. Ну, все, давай тоді закинемо да. цю тему. Так. Твої захоплення. От, люди, які от, читають наш сайт, цікавляться, чим ти ще захоплюєшся, крім боксу. Uh, я захоплююсь моей семьей. <laughs> Мо моя семья у меня трое детей. У меня сейчас э у меня прекрасная жена и, и трое детей. У меня основная задача, когда у меня есть после тренировки и после э ну, после работы своей грубо говоря э ну, уделить внимание, поучаствовать в воспитании детей. А твоя имею. семья да, сейчас проживает в Украине, чи в Соединенных а, Штатах? да, но они, они, мы вместе в США да, живем там. И вот тут кто-то досконало твою биографию знаю, кажется, что ты захоплюешься баскетболом. Ну, мне нравится баскетбол. Я же темнокожий. А, ты, э, мабуть, вы... я, я, я единственный темнокожий, который не смотрит баскетбол. <laughs> Значит, ты читаешь рэп и дуже высоко пестрыбуешь, правильно? Да, да. Только мы умеем летать. <laughs> э, ты ведвидывал в Лос-Анджелесе баскетбольные матчи, какие бейсбольные да, матчи. Стыд, стыд на меня, но я не был еще. О, oh, <laughs> боже. Опять, да, это <свят> мне стыдно. Но так получилось, ну, опять же, знаю, у меня дети, у меня уже старшему 5, почти 6. И у меня каждый год, и получается, надо помочь с детьми, у меня нет такой возможности взять и пойти уделить себе. <свят> ну, так Только... Можно брать и все, Я бачу, не, в... зале с родными детьми приходят на баскетбольные <свят> матчи. <свят> ну, я думаю, это надо попробовать, но ну, уже уже можно будет, когда вот уже шесть лет, когда ребенка он уже может. Он, у меня две девочки, девочкам мне интересно это, а старшему сыну ему будет интересно Вот я вот у меня будет уже возможность, я пойду по любому. Ну вот вот так вот к своему стыду я еще не был, но зато у меня есть места, где я не был, я могу побывать. Ну еще до пытань, буквально. Які плани після поєдинку в Черкасах на майбутнє? От Ти, мабуть, розглядаєш вже є пропозиції промоторських якісь. Да. Які плани, в якому напрямку рухатись, по яким можливо там WBO, по яким версіям просуватися? Ну, Мені б очень хотілося б, звісно ж стати чемпіоном світу. Для этого что нужно сделать? Для этого нужно боксировать. Сейчас все все чемпионы сконцентрированы в Европе. У нас есть два чемпиона из Германии, два чемпиона из России. Это Марка Хук. Марка э... Хук Эрнандес и у нас есть Денис Лебедев и э, э, Дросс Григорий Дросс. Да, да, да. И вот они четыре чемпиона. Еще есть Рахим Шаркиев, он сейчас АБО сделал чемпионом мира. В общем все в Европе. Соответственно, нужно где-то проводить бои. Хотелось бы вернуться в рейтинге. Для этого мне нужно боксировать с боксерами более высшего эшелона и постепенно подниматься в рейтинге, становиться обязательным претендентом, либо если Потому что очень хорошо, что в тяжелом весе легче двигаться, очень мало людей по сравнению с другими организациями. Например, если там в полутяже или в среднем весе может там 10 тысяч человек быть, mm -hmm. а в этом весе может быть там тысяча. Ну и э, очень мало, и, соответственно, можно продвинуться. Естественно, буду пытаться боксировать уже там без никакого риска такого на амбразуры не буду кидаться. Ну, постепенно нужно вернуть уверенность, вернуть себе Сили боксувати. Все, Зараз це головний план. А з ким би з чемпіонів типу, хотів би зустрітися? Можливо, із такою ідеєю, щоб було легше отримувати звання чемпіона, а потім вже намагатися якось об'єднати е, ПСА? Так, да, е, хороший вопрос. Я хотів би хотів в сразу з Марко Хоуком. И... Он будет один из самых сильнейших из у всех чемпионов. Да, вот сейчас, может быть, известный. Я не знаю, я вот спарринговал с Денисом Лебедевым, он очень сильный и хороший. Для моего, тоже, к моему счастью, я попробовал и по побоксировал в спаррингах и с Григорием Дроздом, и с Денисом Лебедевым. Я уже знаю, какие они. И это такой, у, у меня, опыт это и есть. Я уже, когда буду с ними выходить в ринг, у меня уже как будет какая-то Э, ну, такой фундамент, что я уже знаю, как работать, у меня изначально уже будет готово. И вот интересно было бы, и с кубинцем Эрнандосом было бы интересно, потому что он такой э, ну, вроде бы не сильный боец, но техничный, и, и можно было. Я думаю, вот Эрнандеса было бы одно из легче всего победить. И Хук, он хороший, с ним, с ним бой такой, потому что он сейчас выходит, кстати хочет на ринг США пробиться, ну, он сейчас поехал тренера, кого-то нашел себе, поменял в США. И если как вариант, опять же, вернемся к тому, что сейчас мало тяжеловесов, и все могут быть и дойти до чемпионского боя легче. Поэтому буду стараться. Сейчас очень много, сейчас и бейбут шуменов. Боксер из Казахстана, он тоже все США. Он yeah, с Хопкинсом встречался, да? Да, yeah, yeah, и он, он перешел да. сейчас в тяжелый вес. Он перешел в тяжелый вес. У него будет сейчас бой за звание там, временного чемпиона. Соответственно, он может взять временного, потом он может взять там, автоматический какой-то полноценный. А интересно, как так вышло, что он изменил ваговую категорию и уже відразу за звание темчасового чемпиона может выступать? Ну, вот так. Это хитрости какие-то? Ну, это хитрости как бы функционеров. Это Легко сделать, просто нужно правильным людям. Ну, это бизнес, чтобы все понимали, это бизнес. Если э, э, как организацию интересует человек, который платит взносы или что-то, он, соответственно, быстрее может подняться в рейтингах. Там. И опять же, в тяжелом весе немного человек. Кого-то подвинуть легко, просто делать с этой махинацией. Там, все сказали. Ты до свидания, он победил и его выводят на на бой и все. А вот э, расскажи, ты же меньше людей в вашей боевой категории, э, ну, может значить и гонорары бойцов э, там поменьше. Да, не очень популярная категория. Ну это же да, что скрывать, она не очень популярна, потому что нету э, ну такого супербомбы какого-то боксера, который сделал бы эффект, как говорят в США, вау, чтобы эффект был, что все вау, класс, там что-нибудь. Это, это и делают пояса, это, это и делают чемпионы делают пояса, которые имеют эти. Вот был Дэвид Хей, он был в крузер-вейте, Эвандер Хоггих в когда-то был в крузер-вейте. И все, ну кто-то обращали на это внимание, потому что может быть делали какие-то бои красивые и все. Но опять же, сейчас вот э, будут возвращаться постепенно. Саня Усик вот есть уже. Я думаю, красивые бои, может забирать титулы. И если будут обращать внимание, люди, люди заинтересуются. А в Соединенных Штатах Америки там как-то говорят про Усика, или нет? Ну, я не слышал так, чтобы... Ну, ну и битвай, так? Не, я не слышал, да, но кто-то мне... Э, ну, если, если, спросить у людей, которые и любительским боксом интересуется так пока тяжело сказать за ну за Усика, потому что многие в США они же вообще очень большие. Кто так, такие Усик? Это друг если... Ломаченко, да? Да, да, не, ну, ну Ломаченко это понятное дело сейчас знает после его таких громких побед. Да, ну я не знаю, ну Саня Усика если кто именно любитель бокса, я думаю его знают, потому что они. Он же олимпийский чемпион ну, уже так. как никогда. І, побіждає, час і буде часи показувати себе. Ну, от, дякую велике, що ти поспілкувався, виділив свій час для нас. нас. Хочу побажати тобі перемоги в Спасибо. найближчому поєдинку і взагалі успіхів. Я думаю, що ми ще якось зв'яжемося і зробимо ще раз таку конференцію вже, ну, хоча б коли ти будеш там за звання чемпіона світу. Все, от, дуже, Спасибо дуже за пожелання. Все. Е, Нагадаю, що у нас в гостях були і смаїл сілах. Ну от на цьому і завершимо нашу конференцію. Дякую, що ви були з нами.